السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хазур говорит, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в своей книге «Философия исламских учений» описал 8 способов укрепления веры и познания Всевышнего Аллаха. Эти средства являются целью сотворения человека. Он писал: пятым способом достижения жизненной цели, определенной всемогущим Аллахом, является подвижничество во имя Его. Иными словами, мы должны искать Господа, расходуя из нашего состояния и отдавая все наши способности на пути Его, отдавая сами наши жизни во имя Его и используя наш разум в Его имя. Ибо Он сказал: выступайте в поход и налегке, и обремененными, и усердствуйте имуществами вашими и душами вашими на пути Аллаха. А также эта книга, в которой нет сомнения, наставление для богобоязненных, которые веруют в сокровенное и выстаивают молитву и расходуют из того, чем мы их наделили. А те, которые усердствуют о нас, непременно мы наставим их на путях наших, и воистину Аллах, несомненно, с благодетельными. Далее, в другом месте, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: для вас будет невозможно иметь одновременно Бога и свое имущество. Счастлив тот, кто любит Всевышнего Аллаха. Если кто-то расходует свое имущество с любовью к Всевышнему Аллаху,
Я убежден в том, что Всевышний Аллах благословит его имущество, поскольку богатство приходит не само по себе, оно приходит согласно желанию Всевышнего Аллаха. Если человек пожертвует часть своего имущества на пути Всевышнего Аллаха, то Всевышний Аллах обязательно возвернет ему эту часть. Кто не служит Всевышнему Аллаху из-за любви к своему имуществу, тот обязательно потеряет его. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: каждый член нашей общины должен дать обещание, сколько он пожертвует. Всевышний Аллах благословит имущество того, кто дает это обещание только ради него. Этим я хочу обратить внимание тех людей, которые проявляют неосторожность в этом деле. Если они имеют истинную связь с Богом, то они должны дать обещание относительно того, сколько они будут расходовать на этом пути. По милости Всевышнего Аллаха, в общине имеются сотни тысяч людей, которые отзываются на этот зов, когда к этому обращается их внимание, и они стремятся опередить друг друга в этом деле. Я уже в течение нескольких лет обращаю внимание на то, что люди, которые вошли в эту систему, должны принять в ней самое активное участие. Они должны принимать участие в этом по мере своих возможностей. Если они имеют возможность внести хотя бы копейку, то они должны сделать это. Иногда некоторые люди, живущие в богатых странах, платят взносы от имени людей, живущих в бедных странах. Да, это благое дело, однако бедные люди должны принимать в этом участие сами по своим возможностям. Сбор средств не является главной целью системы общины. Главная цель состоит в том, чтобы люди по причине своей любви ко Всевышнему Аллаху жертвовали свое имущество ради его религии. Если система настаивает на том, чтобы богатые люди вносили свои пожертвования за бедных людей, то это неправильно. Иногда я получаю такие отчеты. Как бы там ни было, в отчетах больше всего фигурируют бедные люди, и я часто напоминаю об их пожертвованиях в своих проповедях. Если богатые люди жертвуют частью своего имущества, то это не будет считаться каким-то особенным пожертвованием. Но если бедный человек, несмотря на свою бедность, вносит пожертвование ради своей любви ко Всевышнему Аллаху, то это его пожертвование будет считаться истинным пожертвованием. Такие пожертвования можно увидеть в эпоху Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Однажды были нужны средства на публикацию книги, и Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, поручил одному из своих сподвижников обратить на это внимание жителей своего города. Однако этот сподвижник, несмотря на свои трудности,
внес от себя необходимую для этого сумму денег. При этом он не сказал об этом членам общины своего города. Когда он передавал эту сумму Хазрату Обетованного Мессии, мир ему, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, понял так, что эти средства были собраны членами общины этого города. Позднее Хазрат Обетованный Мессия ему узнал об этом тогда, когда поблагодарил другого члена общины этого города за эти средства. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, поблагодарив членов общины этого города, сказал ему, что их община помогла ему при нужде. Но он сказал, что они не собирали никаких средств, и только тогда Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, понял, что эти средства были внесены только одним человеком. Человека, который пожертвовал всю эту сумму, звали Мунши Зафар Ахмад. Они с женой решили продать ее золотые украшения, и таким образом он собрал всю необходимую сумму. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, поблагодарил за это Мунши Арора Сахиба, который был членом общины этого города. Мунши Арора Сахиб, узнав, что вся эта сумма была внесена Мунши Зафар Сахибом, остался недовольным и спросил его, почему он не дал возможности другим членам общины принять участие в этом благом деле. Этим я хочу сказать только то, что Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, были дарованы такие люди, которые ради любви ко Всевышнему Аллаху были готовы пожертвовать всем своим имуществом. Это был тот пример, который установили сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сейчас, в настоящую эпоху, этот пример продолжили сподвижники Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. В настоящее время члены нашей общины продолжают следовать этому примеру. Сейчас мы наблюдаем, что члены общины, несмотря на свои трудности, вносят пожертвования в различные фонды общины. Но Всевышний Аллах всегда возвращает им за это сполна. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые примеры таких пожертвований, поскольку сегодня я объявлю о наступлении Нового года фонда Вакфи Джадид. Киба Джалё Сахиб, местный миссионер из Гамбии, пишет: один новообращенный мусульманин Ахмади по имени Абдулла Иджаво работает фермером. Он часто сажает кукурузу и арахис. Тем не менее, в течение нескольких лет он не получал хорошего урожая. В этом году он продал урожай арахиса и сделал взнос в фонд Вакфи Джадид. Он сделал это для того, чтобы Всевышний Аллах благословил его урожай, и в этом году он получил урожай в 3 раза больше, чем в прошлом году. После этого он засадил свое поле и передал в фонд Вакфи Джадид дополнительно еще 1000 диласи. Уважаемый Усман Сахиб живет в деревне на севере Гамбии. Он пишет: в прошлом году я обещал пожертвовать на пути Аллаха 1 ведро кукурузы. Для богатых людей в Европе, которые могут жертвовать $1000, это ничто. Но для бедного фермера это особое пожертвование, тогда как в Европе ведро кукурузы можно купить за 6 фунтов.
Далее он пишет: «В прошлом году у меня был плохой урожай. Я собрал урожай всего 12 мешков. После выполнения своего обещания о пожертвовании, в этом году я собрал урожай 30 мешков кукурузы. Кроме этого, с другого поля я собрал урожай еще 12 мешков другой сельскохозяйственной культуры». Всевышний Аллах принял его пожертвование, которое он пожертвовал с искренностью, и это стало средством его приближения ко Всевышнему Аллаху. Наш миссионер из Камеруна пишет: «Недавно один человек по имени Ахмаддо из деревни Дагой принял Ахмадият. Ему сообщили о пожертвованиях в фонд Вакф-и-Джадид, и он пожертвовал в этот фонд ведро кукурузы. Это маленькое пожертвование, и это те люди, которые делают такие пожертвования. Он сказал нашему миссионеру, что его дела в сельском хозяйстве очень плохи, и что у государства есть программа, посредством которой оказывается помощь фермерам, и чтобы попасть в список участников этой программы, нужно платить членские взносы. Он сказал, что у него нет денег, чтобы заплатить эти членские взносы, и поэтому в этом списке нет его имени. Миссионер посоветовал ему совершать молитву тахаджуд и возносить мольбы, и сказал ему, что только в этом случае Всевышний Аллах окажет ему милость. Спустя несколько дней он пришел к миссионеру и сказал, что Бог услышал его мольбы. Он сказал, что государство выделило ему поливную машину, с помощью которой можно орошать поле, и кроме этого ему выделили 500 тысяч франков. И теперь он стал работать с большим усердием и надеется получить в этом году большой урожай. Он сказал, что Бог принял его мизерное пожертвование и одарил его таким большим благом, и теперь он в 2 раза увеличил свои пожертвования. Нур Хайр Сахиб, миссионер из Индонезии, пишет: «Среди нас есть одна семья, которая ведет очень скромный образ жизни. Они сколотили ящик, в который собирают деньги на взносы. Они живут далеко от города, и когда их посещает миссионер, они отдают ему собранные ими взносы. Однажды случилось так, что ни один миссионер не смог приехать к ним в течение года, однако они собрали все взносы. И когда миссионер приехал к ним, они передали ему все взносы. Они сказали, что в этом году они получили достаточно хорошую прибыль благодаря своим пожертвованиям. Они сказали миссионеру, что на этот раз их кто-то обманул, и они подумали, из-за какой их вины они подверглись обману, и затем они сделали вывод, что они взносили взносы, не соблюдая установленных правил, и поэтому получили убыток. После этого они стали вносить свои взносы согласно установленным правилам. Они сказали, что не могут обрести спокойствие, пока не положат взносы в этот ящик. Вот таким образом Всевышний Аллах компенсирует убыток людей и увеличивает их веру.
Наш миссионер из Индонезии Башир Ахмад Сахиб пишет: один мусульманин Ахмади пожертвовал в фонд Фиджидит 500 тысяч индонезийских рупий. Валюта их страны очень слабая, но для них это большая сумма. Этот человек сказал, что купил участок земли за 15 миллионов индонезийских рупий, и спустя некоторое время этот участок был продан им, другим людям, за 50 миллионов. Он считает, что получил такую прибыль только благодаря своим пожертвованиям в фонд Вакф-и-Джадид. Другой бизнесмен сказал бы, что прибыль была получена им только благодаря его смекалке и уму, в то время как этот человек посчитал, что вся эта прибыль была получена им только благодаря его пожертвованиям в фонд Вакф-и-Джадид. Миссионер Масун Сахиб пишет: один мусульманин Ахмади в поисках работы переселился на остров Саля-Беси. У него не было жилья, и поэтому ему пришлось ночевать в миссионерском доме. Он стал покупать и продавать рыбу. Это был его маленький бизнес. Однако, несмотря на финансовые трудности, он не переставал платить свои взносы, и Всевышний Аллах благословил его бизнес. И теперь в своем районе он жертвует больше всех. Кроме того, он является муссией. И он говорит, что все благословения он обрел только благодаря своим взносам. Среди нас есть бизнесмен по имени Абдурахман. В свое время он не смог платить даже за обучение сына. Он сказал об этом старшему миссионеру, и миссионер посоветовал ему что-то пожертвовать на пути Аллаха. И он пожертвовал 250 дилари. Спустя неделю он нашел работу с зарплатой в 5000 диласи. Таким образом, он смог оплатить обучение своего сына и удовлетворить другие нужды своей семьи. Он постоянно упоминает об этой милости Всевышнего Аллаха и рассказывает об этом людям, и говорит, что это событие увеличило его веру. Бедный человек жертвует на пути Всевышнего Аллаха и всегда уповает на Него. Миссионер из Гвинеи-Бисау пишет: мы обратили внимание господина Мунитра Камара к уплате взносов в фонд Вакф-и-Джадид. Он сказал, что у него осталось только 4000 франков КФА, на которые он должен был купить пищу на сегодня. Их валюта очень слаба, и у них большая семья, поэтому этой суммы хватит только на то, чтобы купить продукты для большой семьи. За несколько минут он пожертвовал все эти деньги в фонд Вакф-и-Джадид и сам отправился просить деньги в долг для покупки продуктов. На следующий день из города приехала его дочь, и она привезла с собой 2 мешка риса, масла и некоторую сумму денег. Он верит, что все это произошло благодаря его пожертвованиям. Это те люди, которые жертвуют, сами будучи голодными.
Амир Сахиб из Франции пишет: во Франции живет араб-мусульманин Ахмади, и он услышал прошлогоднюю пятничную проповедь Хазура на тему пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. В этой своей проповеди я также рассказывал о таких же событиях, и они произвели на него большое впечатление. У него были большие финансовые трудности. Ему исполнилось 46 лет. Он взял долг в банке, и банк уже требовал выплаты денег в письменной форме. Его ожидало закрытие счета и штраф. Он сказал, что у них было собрание, и один человек подарил ему 20 евро. Он взял и подумал, что эти деньги могут ему вскоре пригодиться. Затем он встретился с финансовым секретарем и дал ему эти деньги в качестве взноса. Спустя некоторое время ему позвонили из банка, и он подумал, что, как обычно, услышит плохую весть. Но человек, который позвонил ему, сказал, что из учреждения, в котором он работал, позвонили в банк и попросили не закрыть его счет. На его счете было минус 600 евро, и они оплатили его счет. Это было удивительно для него, поскольку банк всегда поступал очень строго. Спустя некоторое время он получил страховку. Все это произошло после того, как он услышал проповедь Хазура. Раньше он думал, что чудеса совершаются в отношении других людей, и с ним это не происходило. Но теперь, благодаря своим взносам, он тоже увидел чудо. Следующие события прошли в Африке. Такие же увеличивающие веру события происходили в США, в Европе и в других странах мира. Кесар Сахиб из Гаити пишет: один мусульманин Ахмади из Порто-Пренс ехал домой из офиса. По пути он потерял папку, в которой были бумаги и деньги в сумме 1000 гурдов. Он долго искал эту папку, но так и не нашел ее. После этого у него возникла мысль, что он обещал пожертвовать 1000 гурдов в фонд Вакф-и-Джадид, но до сих пор не сделал этого. Тогда он занял эти деньги и заплатил их в качестве взноса. Спустя некоторое время после этого ему позвонили и сказали, что его папка нашла. Этот человек сказал, что, открыв папку, он нашел там его адрес. Он сказал, чтобы тот пришел и забрал свою папку. Он сказал, что убежден в том, что это произошло только благодаря его пожертвованиям в фонд Вакф-и-Джадид, и иначе он бы не нашел потерянные бумаги и деньги. Старший миссионер из Гвинеи-Конакри пишет: мы обратили внимание одного мусульманина Ахмади на пожертвование в фонд Вакф-и-Джадид.
Сначала он нас не понял, но в итоге дал обещание и заплатил этот взнос. Спустя некоторое время он пришел к миссионеру и сказал, что убежден в том, что это божественная община. Он сказал: «Недавно я попал в аварию, и после нее я не смог вылечить свою ногу по причине денежных затруднений. Я заметил, что одна моя нога стала короче, и я постоянно ощущал боль в этой ноге. Врач сказал, что все будет хорошо, если сделать операцию. У меня была маленькая зарплата, но я все равно стал собирать деньги на операцию. Когда миссионер сказал мне, что нужно сделать пожертвования, я подумал, зачем мне отдавать деньги, если я собираю их на операцию? Однако, несмотря на это, я собрался силами и отдал эти деньги в фонд. После этого мне позвонили из офиса и сказали, что все мои расходы на операцию будут оплачены государством, и что я могу сделать эту операцию в любой больнице. Я думаю, что все это было не случайно, и произошло только благодаря моим взносам в фонд Вакф Джадид. Вот таким образом Всевышний Аллах укрепляет веру людей, и это является доводом истинности Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Мамун Нур Рашид Сахиб, секретарь фонда Вакф Джадид из Кадиана, пишет: «Наш уважаемый Салиджа Сахиб в этом году не смог заплатить взносы в фонд Вакф Джадид. Его брат предупредил его, что нужно заплатить взнос в этот фонд, поскольку год уже заканчивается. Однако на его счету не было денег на уплату даже 30% своего обещания. И он взял эти 30% от обещанной суммы в банке и заплатил свой взнос. А спустя некоторое время такая же сумма поступила на его счет. Поэтому он выплатил всю обещанную сумму взноса. Обычно он оплачивал взносы в начале года, но в этом году у него заболел сын, и поэтому он не смог заплатить свой взнос. Однако Всевышний Аллах чудесным образом обеспечил его деньгами, и событие, согласно его словам, увеличило его веру. Абдул Махмуд, инспектор фонда Вакф Джадид из Индии, пишет: у мусульманина Ахмади из округа Пирбум, Бенгалия, есть продуктовый магазин оптовой торговли. Он всегда, прежде чем начать свою работу, откладывал 100 рупий в качестве взносов. Однажды случилось так, что к нему в течение целого дня не заходил ни один покупатель. На следующий день утром он положил в ящик 300 рупий. Он словно соревновался, торговался с Богом. Бог оказал ему милость, и в его магазин зашли 8 покупателей. Он даже сказал одному покупателю, чтобы он пришел на следующий день, поскольку он не успевал обслужить его. Он торговал до позднего вечера, и в этот день он получил большую прибыль. Когда человек радует Бога, он дарует ему безмерно. Миссионер Абдул Азиз Сахиб из Гвинеи-Бисау
регион Ойер, пишет о том, что он обратил внимание одной пожилой женщины на пожертвование в фонд Вакф-и-Джадид. Она сказала, что вчера ночью потеряла свой кошелек на пути к дому ее брата. И в этом кошельке были ее взносы. Она неоднократно искала свой кошелек на этой дороге, но так и не нашла его. Ей пришлось попросить деньги у своей дочери, чтобы выплатить взнос. После этого она вышла на улицу и стала искать свой кошелек и нашла его, лежащим в нескольких сотнях метров на этой дороге. Таким образом, на следующий день она пришла в миссионерский дом и с радостью заплатила свой взнос. Она объявила всем, что нашла свою потерю благодаря своим выплатам в фонд Вакф-и-Джадид. Ахмад Биляль, миссионер из Мали, регион Скасу, пишет: «Однажды ко мне пришел один новообращенный мусульманин Ахмади и сказал: я регулярно платил членские взносы с того момента, как я стал Ахмади. Но затем у меня возникли финансовые трудности, и я перестал платить взносы. Однажды во сне я увидел, что иду по большой дороге, которая стала разделяться на несколько дорог. И эти дороги были очень сложны. Я стал молиться и увидел, что ко мне с небес спустилось транспортное средство. Я сел в него, и когда окончился сложный путь, оно само высадило меня. Там я увидел одного почтенного человека, который сказал, что это транспортное средство было ниспослано мне благодаря выплатам взносов. Иногда, когда на мусульман Ахмади обрушивается бедствие, благодаря выплатам взносов они облегчаются. Теперь этот новообращенный мусульманин Ахмади никогда не будет проявлять лень в уплате своих взносов, несмотря на свое любое финансовое состояние. Разве это может быть случайностью? Амир Сахиб из Танзании, регион Уруша, пишет: я обратил внимание одной бедной женщины Ахмади, которая продавала бананы на выплату взносов. И она тут же внесла в качестве взносов свою прибыль за несколько дней. И она также уговорила членов своей семьи сделать взносы в этот фонд. Амир Сахиб также пишет, что он обратил внимание к уплате взносов еще одной пожилой женщины. На следующий день, рано утром, она пришла в миссионерский дом и заплатила 5000 шиллингов. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: когда я вижу пожертвования таких людей, это вызывает во мне удивление. Они всегда отзываются на мой призыв о пожертвованиях. Амир Сахиб из Танзании также пишет, что в прошедшие годы финансовое положение Танзании было очень тяжелым. Но несмотря на это, люди с искренностью жертвуют своим имуществом. Вазари Сахиб продает газеты в городе Ароше. Когда его внимание обратили на взносы, он сразу сделал взнос. Он сказал, что теперь каждый день будет пить на 1 ложку чая меньше, и на сэкономленные средства будет выплачивать взносы в фонд Вакф-и-Джадид. Вот таким является желание этих людей обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Далее Амир Сахиб из Танзании пишет, что один юноша из региона Мара всегда платил свои взносы до конца финансового года фонда Вакф-и-Джадид. Однако в этом году он не смог платить 15 000 шиллингов из-за финансовых трудностей. Из-за слабости валюты Танзании это небольшие деньги, но он думал, что у него ничего не останется на свои расходы, если он выплатит эти деньги. Как бы то ни было, он выплатил эти деньги, уповая на Бога.
Согласно его словам, на следующий день ему позвонили из офиса и сообщили о том, что было принято решение выплатить ему деньги, которые он требовал все прошедшие 3 месяца. Ему также сообщили о повышении его зарплаты. И теперь он верит, что получил взамен сумму в 6 раз больше, чем он потратил. Он был в таком состоянии, что не мог купить даже хлеба для своих домочадцев, но теперь он получил в 6 раз больше потраченного им. Миссионер из Буркина-Фасо, регион Кая, пишет, что один мусульманин по имени Идо Сахиб признался ему в том, что он платит взносы, но делает это нерегулярно. В прошлом году он пообещал платить их регулярно. После этого все его дела пошли на поправку. Его урожай и скот стали увеличиваться. У него было много трудностей и печали, но все они удалились. Его жена была беременна, и у него не было средств, чтобы показать врачу. Во время родов Бог посредством кого-то послал ему деньги, и у него родилась дочь. Теперь его жена здорова, и он думает, что все это произошло благодаря выплате взносов. Миссионер из России пишет, что у них есть один мусульманин Ахмади, армянин, который в настоящее время живет в России. Он прочитал много книг и принял Ахмадият после долгих размышлений. После принятия Ахмадията ему было сообщено о финансовых пожертвованиях, и он стал регулярно выплачивать взносы в фонды Вакф-и-Джадид и Тахрик-и-Джадид. По роду своей деятельности ему приходится путешествовать как внутри страны, так и за ее пределами. Однако, несмотря на это, он регулярно выплачивает свои взносы. Этот человек не так богат, и ему придется путешествовать по роду своей деятельности. Уважаемый Эдуард Сахиб говорил, что ему придется в январе 2020 года отправиться в поездку в Армению по работе, а затем из Армении полететь в Казань. По словам, это была важная для него поездка, но у него не хватало средств. Он был обеспокоен этим и стал молиться. И 30 декабря на его счет поступили деньги от одной компании, которая должна была послать ему эти деньги еще в феврале месяце. Эта компания должна была выплатить деньги еще в феврале всем своим работникам, но никто, кроме него, не получил эти деньги в декабре. Теперь он убежден, что все это произошло с ним только благодаря выплатам его взносов. Иначе непонятно, почему только ему среди всех работников выплатили деньги 30 декабря. Он пишет, что только мусульмане Ахмади могут почувствовать любовь Бога. Таким образом, Всевышний Аллах укрепляет веру людей. Вакар Сахиб, миссионер из Кот-д'Ивуара, регион Сан-Педро, пишет, что в 2014 году в деревне Такра была создана община из 20 человек. Джара Сахиб из Буркина-Фасо был самым активным членом этой общины. Год назад он уехал обратно к себе на родину. Руководство общины было обеспокоено этим, поскольку он был нужен в качестве воспитателя членов общины. Община вновь связалась с ним и его сыном, который был фермером и был женат. Его уговорили прийти на национальное собрание молодежи общины, на котором говорилось о важности взносов, о благословении связи с общиной и о частом вознесении мольбы.
Он приехал обратно в декабре еще до начала ежегодного национального собрания и выплатил свой взнос в сумме 10 тысяч франков КФА. Я был очень удивлен, потому что это были большие деньги для его финансового положения. Я сказал ему, что это больше его возможностей, но он сказал, что Бог благословил его поле после того, как он регулярно стал выплачивать взносы, и теперь его поле дает больше урожая, чем у других. По его словам, недавно он увидел во сне одного почтенного человека, от лица которого ходил свет, и он призывал людей к благим делам. Согласно его словам, это был Хазрат обетованный Мессия, мир ему, который наставлял людей, и теперь он благодарит Всевышнего Аллаха то, что он дал ему возможность принять Ахмадият, и он обещает платить взносы регулярно. Инспектор фонда Вакф-и-Джадид из Индии пишет, что у них есть девочка 12 лет, которая регулярно платит взносы в фонд Вакф-и-Джадид. Она глуха и нема, но при этом она складывает деньги в маленький мешочек. Интерес к этому у нее возник после того, как она увидела взрослых, выплачивающих взносы. Миссионер из Либерии пишет, что у них есть небольшая община в Кейп-Маунт-Конти. Он посетил эту общину и призвал их сделать пожертвование в фонд Вакф-и-Джадид. И после этого члены этой общины стали выплачивать взносы. А двое маленьких детей, Абдулла и Салман, вышли из мечети, и спустя некоторое время они пришли, и каждый из них пожертвовал по 20 либерийских долларов. Обычно здесь родители выплачивают взносы за своих детей. Я решил спросить у этих детей, почему они платят взносы сами. Они сказали, что халиф времени постоянно призывает детей делать пожертвования самостоятельно. И поэтому они собирали эти деньги в соответствии с наставлением халифа времени. Посмотрите, ведь эти дети находятся далеко от нас, и они ни разу не встречались с халифом времени, но в то время они имеют такую любовь к нему. Такое в сердцах людей может создать только Бог. Пусть Всевышний Аллах увеличит их искренность. Все взрослые и молодые люди должны тратить свои деньги ради фика Всевышнему Аллаху. И затем Всевышний Аллах наставит этих людей, как я уже говорил выше. Эти люди тратят свои деньги в соответствии с наставлением Всевышнего Аллаха и его посланника, мир ему и благословение Аллаха. И они стали достойны белой зависти. Сейчас я ставлю вашему вниманию некоторые подробности относительно пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. По милости Всевышнего Аллаха, в прошлом, 62 году фонда Вакф-и-Джадид, который закончился 31 декабря 2019 года, члены общины пожертвовали 9 миллионов 643 тысячи фунтов стерлингов. Эта сумма больше суммы предыдущего года на 500 тысяч фунтов стерлингов. В этом году первое место по сумме пожертвований заняла община Великобритании. В десятку лидеров вошли общины Великобритании, Германии, США, Канады, Индии, Австралии, Индонезии, две общины стран Ближнего Востока, община Ганы и еще одна из общин Ближнего Востока. Амир Сахиб Великобритании сказал, что они, иншаллах, займут первое место по сумме пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид, и они заняли первое место, намного опередив других. По сумме индивидуальных пожертвований на первых местах находятся общины Индонезии, Германии и США, и далее следуют другие общины.
Община Индии тоже очень постаралась и заняла 5-е место. Потом следует община Канады, Великобритании, 2 общины Ближнего Востока, общины Пакистана и Австралии. Среди общин африканских стран первые места заняли из следующих стран: Гана, Нигерия, Буркина-Фасо, Танзания, Бенин, Гамбия, Кения, Мали, Сьерра-Леоне, Конго-Киншаса. Общее количество людей, сделавших пожертвования в этот фонд по всему миру, достигло 1 миллиона 821 тысяч человек. И это на 89 тысяч человек больше, чем в прошлом году. Количество жертвующих увеличилось в следующих странах: Камерун, Сенегал, Нигер, Сьерра-Леон, Нигерия, Буркина-Фасо, Индонезия. Первые 10 общин Великобритании по общей сумме пожертвований: 1 место – община Исламабада, 2 место – община Олдершах, 3 – Остер-Парк, 4 – Западный Бирмингем, 5 – мечеть Фазл, 6 – Патни, 7 – Джеллингем, потом Нью-Малден, Мидланд, Западный Бирмингем, Северный Хансолла. Первые 5 регионов Великобритании по сумме пожертвований: мечети Байтуль-Фазл, мечеть Фазл, Мидланд, Исламабад и Батуль-Ихсан. Первые общины по сумме пожертвований детей: Олдершах, Рохамптон, Патни, Исламабад-Чемпарк, Чейям, Легинтам, Вустер-Парк, Райнс-Парк и Сарбаттон. Что касается отдельных общин в Пакистане, то по сумме пожертвований взрослыми фонд Вакф-и-Джадид 1 место заняла община Лахора, 2 Рабвы, 3 Карачи. В настоящее время валюта в Пакистане очень ослабела, и если бы она не ослабела, то община Пакистана вышла бы на 1 место. В том, что община Великобритании заняла 1 место, нет проявления какого-то их особого труда. А что касается общин округов Пакистана, то 1 место занял Исламабад, 2 Сиалкот, 3 Равалпинди, 4 Гурджавала, 5 Мултан, потом Умеркот, Хайдарабад, Тирагазихан, Мирпур-Хас и Пешавар. А что касается общих сумм пожертвований, то 1 место заняла община Исламабада, потом Тауншип Лахор, Дефенс Лахор, Дар-эль-Зикар Лахор, Кульшан Игбал Крачи, Саман Абад Лахор, Равалпинди, Азабад Крачи, Гульчин Джаме Крачи и Дехли Гайт Лахор. Несмотря на трудное финансовое положение, по милости Аллаха, люди пожертвовали очень хорошо. А что касается пожертвований детей, то на 1 месте находится община Хора, на 2 Карачи и на 3 Рабвы. Первые 10 округов Пакистана по общей сумме пожертвований детей следующие: 1 Сиалкот, 2 Гурджавала, 3 Саргода, 4 Хайдарабад, 5 Дирагазихан, 6 Шейхупура, 7 Мирпур-Хас, 8 Умаркот, 9 Укара, 10 Пешавар. 5 главных районов общины Германии по общей сумме пожертвований: Гамбург, Франкфурт, Висбаден, Чар-Гарус-Грау, Висбаден. Первые 10 общин Германии по общей сумме пожертвований: Йойс-Рот, Марк-Нида, Махдиабад, Фалорицхайм, Фаредбарг, Бейнсхайм, Лангайн, Кобленц, Хинау и Паниберг. Первые 5 общин Германии по общей сумме пожертвований детей: Хессан-Сода-Вест, Айсен-Саут-Ист, Хайсен-Вате-Таунс, Веснас-Саут и Раев-Лаев-Файл. Возможно, я не совсем точно произнес их названия, пусть они сами исправят. Первые по общей сумме пожертвований 10 общин США:
Силиконовая долина, Лос-Анджелес, Хьюстон, Центральная Вирджиния, Сиэтл, Детройт, Южная Вирджиния, Чикаго, Северная Вирджиния. Первые по общей сумме пожертвований общины регионов Канады – Калгари, Пис-Виллидж, Ванкувер, Массисага. Первые по общей сумме пожертвований 10 общин Канады – Дурхам, Брэдфорд, Эдмонтон, Западный Милтон, Западный Хэмилтон, Маунтейн, Автоэст, Эри-Драй, Виннипайк и Абботсфорд. Первые 5 районов Канады по общей сумме пожертвований детей – Воганвал, Кальгари, Пис-Виллидж, Вестон Берхэмптон. Первые 5 общин Канады по общей сумме пожертвований детей – Дарем, Брэдфорд, Милтон, Эйр-Драй, Хэмилтон и Маунтейн. Первые провинции Индии по общей сумме пожертвований – Керала, Джамму-Кашмир, несмотря на плохие обстоятельства, она заняла второе место, Карнатак, Тамиль-Наду, Телангана, Уриса, Пенджаб, Восточная Бенгалия, Дели, Уттар-Прадеш. Первые большие общины Индии по общей сумме пожертвований – Патапарьям, Кадьян, Хайдарабад, Каликат, Бангалор, Киоптор, Калькутта, Керолай и Пангади. Первые 10 общин по общей сумме пожертвований в Австралии – Мельбурн, Лонг, Касл-Хилл, Мельбурн-Брок, Маздон-Парк, Эдлит-Саут, Эмпати-Дроид, Эмвай-Дроид, Пизит, Блайктаун-Кембра и Перт. Первые общины по общей сумме пожертвований детьми – Мельбурн-Лонг-Уоррен, Барн, Эдлит-Саут, Мельбурн-Брок, Эмпати-Дроид, Пизит, Логан-Эст-Перт, Марсдин-Парк, Касл-Хилл и Логан-Вест. Первые общины по сумме пожертвований юношами – Касл-Хилл, Мельбурн-Лонг, Марсдин-Парк, Мельбурн-Брок, Эмпати-Дроид, Блейктаун, Эдлит-Саут, Перт-Камбер и Перт. В Австралии пожары причинили большой ущерб. Пусть Всевышний Аллах окажет милость этим людям. Пусть эти люди признают своего истинного Создателя. Живущие там мусульмане Ахмади совершают много пожертвований. Пусть Всевышний Аллах безгранично благословит имущество тех, кто совершает пожертвования. В настоящее время в Пакистане ухудшилось финансовое положение. Валюта Пакистана ослабела, и поэтому они заняли второе место. Тем не менее, они совершают большие пожертвования. Также ухудшились отношения между Индией и Пакистаном, и все это влияет на финансовое положение. Кажется, что весь мир словно вызывает на себя погибель. На Ближнем Востоке также ухудшилась политическая обстановка. Появилась угроза войны между США, Израилем и Ираном. У мусульман нет единства. Необходимо молиться о том, чтобы мы были спасены от этой погибели и обратились к Богу. Пусть Всевышний Аллах одарит их разумом и окажет им свою милость. Сейчас наступил Новый год, и все поздравляют друг друга, но мрак становится темнее. Молитесь о том, чтобы и этот год стал для нас благословенным. Молитесь о том, чтобы одно государство не принесло гибели другому государству ради доказательства своего превосходства.
чтобы они не уничтожили человечество ради своих корыстных и мирских интересов. Пусть будет так, чтобы они всегда поступали справедливо. Пусть Всевышний Аллах одарит их разумом. Пусть все мусульманские государства встанут под знамя имама Махди, мир ему, и пусть они станут помощниками истинного слуги посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пусть они станут из тех, кто установит единобожие в мире. Сейчас эти люди пошли еще дальше в своем противостоянии Хазрату обетованному Мессии, мир ему. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью исполнить свои обязанности по принятию имама времени. Пусть будет так, чтобы мы возвысили знамя единобожия. Пусть мы станем теми, кто приведет людей под знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Ради этого мы должны использовать все свои способности. Если мы не станем молиться с такими мыслями, то наши поздравления с Новым годом будут поверхностными и не принесут никакой пользы. Каждый мусульманин Ахмади, как молодой, так и взрослый, должен почувствовать обязанность, которую возлагает на нас Новый год. Мы должны использовать все свои способности для выполнения этой обязанности. Мы должны стремиться создать особые эмоции в своих мольбах, и только тогда мы сможем обрести истинное благословение этого года. Пусть Всевышний Аллах дарует нам такую возможность. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر